저와 여러분들에게 다윗의 이런 생명건 신하들 응답으로 오게 될 것입니다. У нас с вами придут такие же ответы, как Давид получал такие ответы, которые были как храброе войско у него. 오늘 열왕기상 11장 역대상 11장 15절로 19절 말씀 보겠습니다. Сегодня рассмотрим Писание, 1 Паралипоменон, 11 глава с 15 по 19 стихи. 이 다윗의 용사들 이거를 제자라고 여러분들 보시면 좋습니다. Храброе войско Давида вы можете рассмотреть как важные ученики. 우리의 신앙생활 그리고 우리의 이 교회 그리고 우리 인생 전체의 가장 중요한 본질이 뭐냐? В нашей жизни веры, нашей церкви и нашей жизни, что за самое важное, вот главное ядро, так скажем? 말할 것도 없이 복음이죠. Конечно, нет слов, это благая весть. 그다음에 이제 기도입니다. И также это молитва. 그다음에 이 전도 선교죠. И это есть проповедование миссионерства. 그리고 우리가 해야 되는 이 예배 이런 것들이에요. И также богослужение, которое мы с вами должны делать. 이런 것들에 아주 중요한 게 있습니다. Есть очень важное в этом. 여기는 더 이상 이유가 없어야 돼요. Не должно быть никаких причин. 목적이 없어야 돼요. Не должны быть никакие цели. 더 이상 이거를 율법으로 할 필요가 없습니다. Теперь не нужно это держать как закон. 의무감으로 할 필요가 없어요. И это не нужно делать как свою должность. 오히려 정말 감사함으로 Наоборот, с благодарностью, 그다음에 기쁨으로 с радостью. 이렇게 해야 돼요. Вот так нужно. 내가 기도를 많이 하면은 하나님이 좋아하시겠지. Если я буду много молиться, тогда Бог будет радоваться. 내가 정성껏 기도하고 세게 많이 기도하면은 하나님이 축복을 주시겠지. Если я буду усердно и сильно молиться, тогда, наверное, Бог мне дарует благословение. 틀린 기도입니다. Неправильная молитва. 자, 예를 들면 이것도 있어요. Например, есть такое. 이 헌금이 있단 말이에요. Например, пожертвование. 내가 이렇게 어려운 살림에 헌금을 그래도 최선을 다해서 하니까 하나님이 나에게 물질의 복을 주시겠지. Такие тяжелые ситуации, если я даже буду делать пожертвование большое Богу, Бог, наверное, благословит меня финансово. 헌금 아닙니다. Это не пожертвование. 내가 이렇게 남들 안 하는 전도를 하고 선교를 하는데 하나님이 내 사업에 복을 주실 거 아니냐. Бог, наверное, будет даровать мне также благословение в моем бизнесе, потому что я делаю проповедание миссионерства, которое другие не делают. 저는 하나님의 은혜로 지금 그런 동기 없어졌어요. Я по Божьей благодати благодарю за то, что Он убрал такие мотивы у меня. 여러분들이 그렇게 하셔야 돼. И вы тоже должны быть такими. 제가 만나본 어떤 분은 기도를 되게 열심히 한대요. Есть один человек, который говорит, что я усердно молюсь. 벽에다가 머리를 부딪히면서 한대요. Он говорит, что он молится настолько, что просто в стену бьет, получается, свою голову и молится. 기도에 대한 목적이 있어서 그렇습니다. Почему? Потому что у него есть цель этой молитвы. 기도 응답 달라고 하는 그 몸부림입니다. Это, получается, старание его для того, чтобы получить свои ответы на молитву. 그러니까 기도가 노동이 되죠. И поэтому для него, получается, как работа эта молитва. 기도가 평안하지 않겠죠. Работа непокойная. 여러분 이거를 여러분들이 이 수준으로 우리가 가야 돼 이제. Мы должны войти, знаете, какой уровень? 내가 예배 빠지면은 하나님이 벌 주시겠지. Если я пропущу богослужение, наверное, Бог меня накажет. 그래도 내가 예배 열심히 참석하고 예배 지각도 안 하고 이렇게 예배 잘 드려야 하나님이 그래도 그나마 봐줄 거 아니냐. Но все равно, если я не буду опаздывать на богослужение, буду постоянно не пропускать это, тогда, наверное, Бог будет даровать мне благо. 그건 전부 악한 동기입니다. Это все плохие мотивы. 여러분 우리 단계가 이제는 이 기도와 말씀, 예배, 그다음에 이 헌금하는 거, 전도하는 거 이 모든 것들이요
정말 너무너무 감사 감격으로 막 하고 싶어져야 돼. Наша ступень, наш уровень, знаете, должен быть такой настолько, чтобы, знаете, была благодарность, чтобы была радость, и также действительно благодарность в том, что мы делаем богослужение или там пожертвование, или молимся Ему. 내가 누구를 진짜로 사랑하는데 거기 동기 없잖아요. Я когда люблю какого-то человека, нет уже никаких мотивов. 어떤 흑심을 가지고 뭔가를 노리고 그러지 않죠. 그거는 진짜 사랑이 아니잖아요. Если я буду там, например, делать это специально для того, чтобы что-то получить от этого человека, это же не настоящая любовь. 여러분, 그래서 이것이 계속해서 나에게 삶 가운데 이렇게 된단 말이에요. И поэтому вот это постоянно в моей повседневной жизни должно происходить. 이게 믿음의 본질이에요. Это есть основа моей веры. 이게 이제 교회와 내 인생의 본질이란 말이에요. Это есть основа моей церкви и жизни. 이것이 제대로 내 삶 가운데 이제 돌아가는 거예요. И это также постоянно ведется в моей повседневной жизни. 이렇게 되면은요, 25시에 일이 일어나요. И тогда будут происходить дела 25 часов. 이것이 현장으로 일어나. И это будут происходить дела на местах действия. 이것이 만남으로 일어난단 말이에요. И это происходит через встречи. 이것이 이제는 시공초월로 일어나요. И это также будет происходить, превосходя время и пространство. 이것이 이제는 초경제로 초의학으로 Через суперэкономику, через супермедицину. 이것이 이제는 초과학으로 Через сверхъестественную науку. 시공을 초월해서 Превосходя время и пространство. 현장에 На местах. 이게 바로 전도예요. Это есть проповедование. 이게 바로 이제 선교란 말이에요. Это есть миссионерство. 이렇게 되면은요, 하나님 나라의 일이 일어나. И тогда будут происходить дела Божьего Царства. 이 하나님 나라의 일이 일어나야 그때 이제 비로소 이 사탄의 세력이 이제 꺾인단 말이에요. Должны происходить 사탄이 완전 дела 발 아래 Божьего 무릎 꿇는 거죠. Царства, чтобы сатана преклонил колени, чтобы сокрушились, получается, царство сатаны. 자, 우리는 이 일이 일어나야 돼 우리에게. У нас вот эти дела должны происходить в нашей жизни. 능력이 없기 때문에. Так как у нас нет сил. 우리는 너무나 부족한 게 많단 У 말이에요. нас очень много таких вещей, которые мы действительно 근데 слабы. 이 일이 교회 다니면서 절대로 안 일어나. Но вот эти дела ни в коем случае не происходят, даже если мы ходим в церковь. 왜냐면 너무 동기가 악해. Почему? Потому что наши мотивы, они очень злые. 너무나 하나님을 이용해 먹는 거예요. Они используют просто Бога. 너무나 나의 목적을 가지고 이렇게 Имея с моими мотивами, с моими целями делают. 내가 원하는 거 어떻게 해서든지 달성하려고 이렇게 한단 말이에요. И ты просто хочешь получить то, что ты просто желаешь. 근데 이렇게 되니까는 하나님의 뜻, 하나님의 나라에 관심이 점점 없어져요. И поэтому все меньше становится интереса Божию Царству и Божьему, получается, целью. 오로지 내 뜻, 내 나라, 내 거 여기에 이제 관심이 있단 말이에요. Только интерес в своем царстве, своей цели. 우리 이제 솔직히 헌금 준비할 때 좀 많이 계산하잖아요. И если честно, по чесноку сказать, когда мы делаем пожертвования, мы калькулируем с вами. 그리고 혹시 이제 내가 기도 식사를 해야 되겠다 그럴 때 내가 기도를 이렇게 많이 하면 하나님이 기뻐하시겠지 이런 마음이 들잖아요. Если вы решаетесь, например, делать молитву 24, вы наверняка думаете, если я буду делать так, наверное, Бог будет радоваться этому. 근데 내가 누구를 정말로 사랑하고 교제를 하는데 내가 이렇게 해주면 상대편이 기뻐하겠다. 그 생각 물론 하죠. Конечно, когда вы любите какого-то человека и думаете, если я сделаю ему так, тогда, наверное, этот человек будет радоваться. 근데 더 중요한 거는 본능적으로 해. Но еще важнее, что вы делаешь просто это эмоционально. 생각 없어요. Ну, разницы нет. 계산 없어. Ты не думаешь, ты 나도 не 모르게 그냥 калькулируешь. 하는 거예요. Ты просто делаешь это. 저는 이 응답 받은 게 얼마나 감사한지 몰라요. Я благодарю за то, что я получил такие ответы. 하루 왼종일 내 머릿속에서 그런 게 떠나지를 않아. И вот это у меня не отходит от меня постоянно с головы. 그렇게 했는데 시공초월로 저 해외에서 또 현장에서. Я так делал, и поэтому там, за границей, превосходя время и пространство, на 그리고 местах, 우리가 계획 세우고 노력하는 거하고 비교가 안 될 만큼 25시의 일로 происходят такие дела 25 часов, которые мы даже с вами не можем представить, даже подумать об 특별히 этом. 제일 중요한 응답 가운데 하나가요.
만남이에요, 만남. И особенно самое важное, знаете, в благословении, это вот есть встречи. 이런 기가 막힌 만남들이 막 계속 일어난단 И 말이에요. происходят удивительные встречи. Каждый раз мы встречаемся с людьми. 우리 성전 건축을 하고 나서 25시에 일이 일어난 걸 한번 우리가 좀 이걸 점검해 봤으면 좋겠어. Я 얼마나 хочу, 많은지. чтобы вы проверили, насколько много таких дел, которые происходят как 25 часов, подготавливаясь к строительству храму. 우리가 지금 2년이 채 안 됐는데 16번 해외 선교를 했다고 그러니까는 너무 놀라는 거예요. У нас, получается, наша церковь всего лишь 2 года прошло, и уже 16 местах миссионерской деятельности мы уже побывали, и многие 벌써 удивляются. 선교비로 들어간 돈이 굉장히 많은 거예요. И очень много, получается, и денежных средств тоже на миссионерскую деятельность тоже потратили. 그래서 선교 현장에서 일어난 25시의 일을 우리가 좀 정리를 했으면 좋겠다 이 마음이 들 정도로. И у меня такое, знаете, желание, чтобы мы могли вот это все упорядочить, какие дела Господь даровал нам, как 25 часов. 우리 교회 성도들 가운데 일어났던 25시의 일. Среди наших служителей, которые получили ответы 25 часов. 우리 교회 새로 나오시는 분들에게 일어났던 25시의 일. Также среди новых прихожан, которые пришли к нашу церковь, которые произошли такие дела 25 여러분 часов. 이런 일이 지금 얼마나 많이 일어나는지 몰라요. Вот таких дел очень-очень много. 그럼 우리는 뭐 했냐? Что мы делали? 그냥 기도했어. Мы просто молились. 그냥 기도 24 그냥. Мы просто молитвы 24. 목적 가지지 않고. Без всякой цели. 그래서 여러분들이 점점 기도의 목적이 없어지도록 И потихоньку, чтобы ваши цели, мотивы на молитву, чтобы они исчезали. 바울이 목적을 가지고 기도했었어요. Павел имел цель и молился. 그러다가 목적이 없어졌어. Потом однажды эта цель ушла. 그것이 이제는 현장에서 나타났어요. И это проявилось на местах действия. 기도하는 곳에 가다가 Куда он не пошел, где он молился. 기도할 곳이 있는가요? Где бы ни было то место помолиться. 그랬더니 만남이 막 되어진 거예요. И все вот эти встречи происходили. 이렇게 이제 세계복음화가 이제 되어져야 돼요. И так евангелизация всего мира должна происходить. 오늘 우리가 살펴본 이 다윗이라고 하는 사람 너무나 이 사람 멋있는 사람이죠. Давид, который мы с вами рассмотрим, он очень был удивительным человеком. 여기 3절을 보니까는요. 다윗이 이제 그들과 함께 여호와 앞에 언약을 맺었다 그랬어요. В 3 стихе говорится то, что он вместе, получается, с старейшинами заключили с Давидом завет. 이게 다윗하고 만나는 사람들, Люди, которые встретились вместе с Давидом. 다윗 팀에 들어온 사람들, Люди, которые были в команде с Давидом. 이 사람들은요. 언약이 통하는 사람들이에요. Эти люди, которые имели взаимопонимание с заветом. 그냥 보면은 왕과 신하 이 관계 같죠. Если вроде бы посмотреть, как царь, и получается, которые помогали ему. 그 신하 가운데 충성된 신하들, Рабы, например, скажем, которые были, очень помогали 그 ему. 왕에게 정말 충성하는 사람들. Те люди, которые помогали, получается, царю. 여러분 다윗 왕국은요 메시아 왕국을 예표하는 거예요. Королевство Давида — это также значение, как получается, и о Мессии. 다윗은 예수님의 모형이기도 합니다. Давид также, получается, можно сказать, как тень Мессии. 그래서 이수사. 아브라함과 다윗의 자손 예수여 그러잖아요. И поэтому же говорится то, что Авраама, Давида, получается. 하나님이 다윗을 통해서 다 하나님의 뜻을 이루겠다고 그랬잖아요. И также Господь же сказал, что через Давида свершит свою волю. 그 방법이 다윗의 씨에서 메시아 예수님이 오신 거예요. И получается, он свершил, получается, через семя Давида Мессию Иисуса. 그래서 이제 그 장로들이 다윗에게 이제 기름을 부어 갖고 왕으로 삼지요. И старейшины, получается, помазали Давида, и он стал царем. 다윗이 왕이 됐다 이 말은요. 이 땅에 눈에 보이는 세상 나라의 왕이지만은 참된 왕의 모형이에요. Вроде бы царь, это, как говорится, как получается мирской царь, но и также это есть как образ, получается, самого духовного царя. 이 다윗에게 말씀을 전해준 사람이 바로 사무엘 선지자잖아요. И по слову Господню через Самуила, получается, было. 그래서 이 말씀대로 По слову. 그리고 사무엘이 얘기한 대로. И как сказал Самуил. 그러니까는 여기에 하나님이 함께 하시고. И Господь пребывал вместе с ним. 하나님이 함께 하면은 끝나는 거죠. With him. Если Господь будет пребывать вместе с ним, тогда конец всему. 그러니까 이제 점점 이 사람은 이제 강성해지고. И возвышался более и более. 우리가 이제 이런 응답을 이제 받게 될 것입니다. И мы с вами такие ответы будем получать. 자, 그러니까 이 다윗의 이 모습은요.
제가 볼 때 이거를 A하고 B라고 한다면은요, A의 모습이 된 거예요. И если посмотреть на облик Давида, если мы разделим на А и Б, я скажу, что это есть А-облик. 여러분, A가 안 되면은 B는 올 수가 없어 이게. Если А не получится, тогда Б не придет никак. 이 A를 전부 요약하면은요, 복음 24, 기도 24란 말이에요. Если просто сжать и скалькулировать, сжать и сказать самое главное, это есть 24 часа благая весть и молитва 24. 이 A의 특징은 오직과 집중이요. Особенная характеристика А это получается только и получается только сосредотачивание. 그래서 이거를 잘할 수 있는 한적한 곳, 한적한 시간을 이제 갖는 게 너무 이제 중요하죠. И поэтому, чтобы получалось это, нужно ваше удобное, комфортное место свое 그래서 найти. 이게 돼야 이제 세계복음화의 본론이 시작이 돼요. Должно это получиться для того, чтобы началась активная евангелизация всего 그렇게 мира. 될 때 이제 24의 내용이 제대로 됐단 말이에요. Тогда содержание 24 получается конкретно 그러니까 нормально. 아주 자연스럽게 지극히 정상적으로 25시에 일이 일어나. И естественно, очень даже нормально приходят дела 25 이건 우리 часов. 능력하고 전혀 상관이 없잖아요. Независимо от наших сил. 아무리 돈이 없어도 괜찮아. Если даже вообще денег нет, ничего 아무리 страшного. 내가 엉터리 삶을 살았어도 괜찮아. Если даже ужасно я свою жизнь прожил, ничего страшного. 내 수준과 상관이 없이 내가 이 하나님의 언약 속에 들어갔단 말이에요. Независимо от моего уровня, я вошел в Божий завет. 하나님의 보호자에 계속 가까이 가는 거예요. И я иду постепенно ближе к Божьему престолу. 그랬더니 망대 여정 이정표가 쫙 열려지는 거예요. И тогда я начинаю уже видеть, получается, указатели, получается, башни. 이 다윗의 이 용사들, 이거는 다윗의 제자라고 그랬어요. Храбрые войска Давида, я сказал, что это ученики. 이 다윗의 용사들은 이제 특징이 있습니다. Есть характеристика этих войск. 다윗을 힘껏 도왔다고 그랬어요. Говорится, что крепко подвязались с ним. 최선을 다해서 도운 거죠. Всеми силами помогали и Давиду. 그리고 이 다윗이 다윗을 말씀대로 왕으로 세운 거예요. И как было сказано, его поставили царем. 이 하나님의 이 약속대로. По Божьему обетованию. 그러니까 이 다윗은 그냥 왕이 된 게 아니고 말씀 성취로 이제 왕이 됐단 말이죠. По слову Господу, получается, свершилось его слово. 다윗에게 이제 성경 이제 표현을 보면은요, 1급 용사, 2급 용사 3명씩 이제 포함이 돼 있어요. И поэтому можно посмотреть то, что есть как и по первой категории, получается, герои эти войска, и по второй категории герои. 자, 1급 용사, the first list예요. 이 다윗의 리스트예요. 3 первых героя посмотрим. 그리고 2급 용사, 여기 이제 이름들이 나오죠. И также 3 вторых героя, можем увидеть их имена. 이 말씀들이 이 사무엘하 23장에 똑같이 나와요. И об этом также говорится 2 Царство 23 главе. 요 리스트 첫 번째 이제 이 그 1급 용사, 2급 용사 이 사람들이 여기 이제 성경에 나오고 사무엘하 23장에도 똑같이 나오고 있습니다. И об этом вот говорится про 3 первых героев и 3 вторых героя 2 Царство 23 главе. 그리고 그 외에 이 37명의 이제 용사들이 있어요. И также еще есть 37 человек, помимо их. 자, 이 사람들이 어떤 일을 했는가는 성경에 보면 이제 자세히 이제 나와 있습니다. Какие дела они сделали, об этом конкретно говорится в Библии Писании. 이 사람들의 특징이 전부 다 다윗과 함께 언약이 통하는 사람들이에요. Особенная характеристика этих всех людей было то, что они имели взаимопонимание в завете вместе с Давидом. 원리스가 된 거예요. Получилось единство у них. 그러니까 복음이 통하고 말씀이 통하고 기도가 통하는 사람들이죠. Есть взаимопонимание, получается, благой вести в завете и также в молитве. 똑같이 이제 이 신앙, 기독교 신앙을 갖고 있는 것 같은데 대화해 보면은 복음과 기도가 전혀 안 통하는 사람들 있잖아요. Вроде бы кажется, этот человек тоже верующий, но когда поговоришь с ним, ты понимаешь, что вроде бы не совпадает и молитвенные темы молитвы. 선교지에 가서 선교사를 만났는데 선교가 안 통해.
на местах миссионерской деятельности встретился с миссионером, то ну, как-то разговор не получается о миссионерстве. 그러면 완네스가 안 된단 말이에요. Что это означает? Нету единства. 완네스가 안 되면은 팀이 안 되잖아요. 팀워크가 안 맞잖아요. Если нет единства, тогда не получается, получается командно. 이 사람들은요 다윗과 이 팀워크가 맞은 사람이에요. Эти люди, которые получалось у них, получается команда. 이게 여러분 공동체에 제일 중요하잖아요. И это очень важно в общении, 그래서 안디옥 공동체 응답이 앞으로 펼쳐질 것이다. в обществе. И поэтому в дальнейшем также будет, получается, община антиохийской. 이 사람들은 말씀이 통하는 사람들이에요. Антиохийской. И это люди, характеристика того, что получается взаимопонимание есть в слове. 언약이 통하는 사람들이죠. И также есть в завете. 이 사람들 중심으로 대교구를 이제 영어로 이제 페리시라고 하는데 이 대교구가 이제 계속 이제 일어날 거예요. И так будут происходить, получается, и большие такие же дела. 그래서 이 대교구가 전도자를 통해 주신 언약이잖아요. Это также есть, получается, завет, который дарован был, получается, от благовестника. 이런 다윗의 팀들과 같은 이런 만남이 이루어져야만 돼요. И такие встречи должны происходить у нас также, которые были встречи как команды с Давидом. 왜 이 사람들이 다윗과 이런 팀이 됐을까요? Почему эти люди были вместе с Давидом как команда? 다윗을 보니까는요, 내 생명 걸 만한 분이에요. Посмотрели на Давида и понимают то, что они могут даже отдать свою жизнь ради него. 다윗 밑에 있으면 내가 좀 출세하겠다 이런 사람들은요, 다 나중에 떨어져 나가게 돼 있어. Те люди, которые думали, если я буду вместе с Давидом, может быть, я потом буду иметь успех, потом, знаете, со времени они уже убегали, уходили от 그래서 него. 사울왕보다는 다윗왕 편에 서야 내 자식의 출세길이 열릴 것 같아. Чем стоять под линией, получается, царя Саула, если я стану под линией царя Давида, тогда, мне кажется, я буду иметь больше успеха. 그런 사람들 많이 있을 수 있어요. Таких людей может быть очень даже много. 이게 공동체에 우리 주일날 살펴봤던 왕 앞에서의 악한 자들이야. Это вот, получается, в этой общине, это, получается, такие люди, которые имеют злость. 그 사람들은요, 왕 앞에 악한 사람들은요, 왕에게 악평을 합니다. Гнев или, получается, злое мнение. И они, получается, потом делают очень плохое царю. 그리고 거짓말합니다. И они потом обманывают. 그 자기 야망과 동기를 가지고 온 거예요. Они, получается, имеют свои мотивы, свои какие-то цели, и они вот так пришли. 우리가 선교할 때 이런 사람들을 걸러내는 거를 꼭 합니다. И когда мы с вами миссионируем, мы обязательно убираем вот таких людей. 그래서 제가 이런 목회자들, 해외에 있는 목회자들만 줌으로 직접 이제 기초 메시지 나누는 줌 다락방을 할 거예요. И я в дальнейшем буду также делать, получается, горницу через Zoom, только основая на пасторов по всему миру. 그냥 대면으로 이렇게 모여서 하는 거는요. 이런저런 동기를 가지고 사람들 많이 와요. Если вы так, знаете, в офлайне, получается, собирать этих людей, они имеют, получается, очень много своих мотивов и приходят. 근데 자기가 컴퓨터 켜고 줌에 들어오는 거는요. 동기 있으면 그거 재미없거든. Но если он свой компьютер включает, получается, заходит в онлайн, тогда даже если нет мотивов своих, тогда это неинтересно. 그래서 예수는 그리스도 기초 메시지 계속 할 때 여기에 완전 답을 내리는 사람들이 있습니다. И даже если ты говоришь основное послание о Иисусе Христос, есть люди, которые делают совершенный ответ, заключение в этом. 아닌 사람들은 몇 번 하다가 반드시 떨어져 나가게 돼 있어요. А которые не такие люди, они чуть-чуть побудут, потом они обязательно уходят. 우리는 떨어져 나갈수록 땡큐예요. Нам, наоборот, даже спасибо за то, что они будут уходить. 그럼 옛날 방식하고 틀리죠. Очень отличается с теми методами, которые мы делали раньше. 떨어져 나가야 그게 언약 공동체가 되거든. Они должны уйти для того, чтобы была заветная община. 다윗은 어느 정도의 만남의 축복을 받았느냐? Давид насколько получал благословение встреч? 이 제자는 제자인데 이 생명을 완전히 건 사람들이에요. Ученики-то ученики, но ученики какие, которые рисковали жизнью своей. 완전 생명 건 사람들. 어느 날 다윗이 thirsty, 목이 말랐단 말이에요. 전쟁 중에. Совершенно рисковавшие жизнью. Во время войны Давид, он хотел выпить. 그냥 명령한 게 아니에요. У него была жажда. Он не просто, получается, указал. 그냥 뭐 혼자 말로 중얼거렸겠죠. Не приказал, он просто сам про себя, может, даже говорил это. 지금 여기가 이제 베들레헴 지역이란 말이에요. Это, получается, было Вифлеемского колодца. 누가 내가 지금 이렇게 목마른데 누가 저 베들레헴 성문 곁에 있는 우물물을
가져다가 나를 좀 내 목마른 걸 좀 해결해 주겠냐? Я вот хочу пить, но кто напоит меня водой из колодца Вифлеемского? 이때 생명 걸고 나섰던 사람들이 있습니다. И были такие люди, которые рисковали своей жизнью и пошли, делали это. 이 사람들이 30 우두머리 가운데 30명의 이제 치프들 가운데 3명이에요. И это были, получается, 3 человека из начальников 30. 요 사람들이 우물물을 길러 간 거예요. Эти люди, получается, пошли и принесли ему воду. 그것도 아예 그냥 생명을 무릅쓰고 블레셋 군대가 있는데 그 사이를 뚫고 가서 그 우물물 하나 그냥 그 가져오려고. Эти, получается, пробили сквозь стан филистимского и почерпнуть воды из колодца Филемского. 지금 블레셋 군대들이 있는데 그 사이를 뚫고 어떻게 우물물을 가지러 가냐 말이죠. Как это вот было возможно это сделать, несмотря на то, что там войско стояло? 당연히 다윗은 우물물 마시기를 기뻐하지 않죠. 거절하죠. И, конечно, Давид, он отказался пить эту воду, когда даже ему принесли. 내가 아무리 목말라도 이 사람들은 이게 핏값이다. Даже если я хочу так насколько пить, стану ли я пить кровь мужей сих, полагавших души свои? 이거는 이 говорит. 사람들의 생명이다. Это есть ихняя жизнь. 그러면서 여기에서 다윗은 그거를 가지고 이 하나님 앞에 이제 제사를 드리죠. И тут это Давид, получается, его дает в жертву, как получается, 그 Господу. 우물물을 여호와께 부어 드리죠. Получается, он его, получается, отдал во славу Господа. 왜 이 사람들이 다윗에게 그렇게 충성했겠습니까? Почему эти люди были предназначены перед Давидом? 다윗은 그냥 왕이 아니에요. Давид, он не был простым царем. 여러분 목사를 여러분들이 그렇게 보셔도 저는 좋다고 봅니다. Я считаю, даже правильно будет смотреть на пастора вашего. 모든 교회가 목사가 돼 있어야 돼요. Во всех церквях должен быть пастор. 목사님이니까는 잘해드려야 된다 이런 마음이 있죠. И, конечно, так как он пастор, то и надо к ему хорошо тоже относиться. 다윗의 신하들은 다윗을 그냥 왕으로 보지 않았습니다. Но ученики, получается, Давида, они не смотрели на него как простого царя. 목사를 그냥 목사로 보면은요 반드시 시험 듭니다. Если вы будете смотреть на своего пастора как пастор, тогда непременно вы будете искушаться. 특히 목사에게 잘했던 사람들이 더 순서 똑같이 그렇게 시험 들어. Тем более те люди, которые очень хорошо делали этому пастору, они наоборот будут больше искушаться. 목사로 봤기 때문에 그래요. Почему? Потому что они смотрели на него как на пастора. 다윗을 어떻게 봤느냐? Как они смотрели на Давида? 하나님의 주권이다. Это Божий суверенитет. 하나님이 세운 메시아의 모델이다. Это есть модель Мессии, которую Господь поставил. 여러분 이게 신격화하는 겁니까? 우상처럼 이렇게 뭐 교주 모시듯이 이렇게 하는 겁니까? Это что, мы как какого-то идола, что ли, ставила и поклоняемся, что ли? 그렇지 않습니다. Это же не так. 우리는 절대 그렇지 않죠. Мы ни в коем случае не делаем так. 하나님의 방법이에요. Это Божий метод. 하나님의 방법이 누군가를 세워서 하신단 말이에요. Божий метод, он кого-то ставит и через него действует. 그래서 제가 전도자 그분께 생명 거는 거는 그 이유 때문입니다. И я тоже, получается, благовестнику тоже могу свою жизнь отдать ради вот этой причины. 그분에게 내가 이렇게 해갖고 뭔가를 목적을 가졌다. 목적 하나도 이루어진 게 없어. Если бы я имел какие-то свои мотивы или свои цели ради этого человека, знаете, ничто даже не свершалось. 그래서 저는 오히려 더 당당해. И наоборот, я становлюсь сильнее. 이유가 없는 게 이유예요. Так как нет причины, это есть причина. 그러니까 이 사람들이 생명 걸죠. И поэтому эти люди дают свою жизнь. 단순히 출세하기 위해서 생명 건 게 아니란 말이에요. Не для того, чтобы их жизнь была во славу. 자, 이런 만남이 이제 이루어지면은 이게 이제 팀이 되는 거예요. Если такие встречи происходят, тогда это становится командой. 이 팀이 바로 안디옥에서 파송된 그 5인 1조 팀이에요. И это есть команда, получается, которая отправили, а с Антиохии, получается, несколько команд. 지난주 핵심 그 산업성경과 거기서 나왔었죠. На бизнес-миссионерстве, получается, на прошлой неделе также 이 говорилось 비밀의 это слово. 전도 팀이 구성돼야 된다. Должна быть составлена команда, которая знает об этой тайне. 근데 팀 구성이 목적을 가지고 만들어진단 말이에요. Но эта команда не должна быть с какой-то целью составлена. 목적 없이 저절로 25의 응답으로 만들어지는 팀.
без всяких, получается, целей, чтобы получить благословение, получается, 25 часов. 내가 뭔가를 목적을 가지고 누구를 만나러 가는 거 그거 말고 Не такое то, что я с какой-то целью иду встречаться с этим человеком. Не то. 내 계획과 방법에 의해서 만나지는 그 만남 아니에요. Не такая встреча ради моих целей или своих, получается, планов. 나는 그냥 하나님하고 보호자의 비밀을 누렸는데 하나님이 나하고 관계없이 허락하는 25시의 만남의 축복. Я просто наслаждался вместе, сближаясь к Божьему престолу. Бог даровал мне, получается, благословение встреч ради 25 часов. 이게 현장에서 계속 일어나게 돼 있어요. И такое должно происходить на местах действий постоянно. 다윗의 용사들과 같이 생명건 제자가 되시기를 바랍니다. Я желаю, что вы были такими учениками, которые отдают жизнь, как храброе войско Давида. 이 만남의 축복을 실제로 25시로 응답받게 되시기를 바랍니다. Я желаю, что вы реально могли получить ответы 25 часов, которые и проявляются как благословение встреч. 하나님께 감사를 드립니다. Бог, мы благодарим Тебя. 다윗의 용사들을 살펴보았습니다. Мы посмотрели на войско Давида Твоих. 우리 안디옥에 이런 만남이 이루어진 줄을 믿습니다. Мы верим в то, что в нашей Антиохии также происходят такие встречи. 이런 팀이 만들어지는 것을 믿습니다. Мы верим, что такая команда также 우리 안디옥 реализуется. 성도들에게 25시 만남의 축복이 이루어지게 해주시옵소서. Сделай так, чтобы произошли такие встречи, благословение встречи 25 часов через нас. 하나님이 기뻐하시는 비밀의 전도팀, 선교팀이 구성되게 해주시옵소서. Сделай так, чтобы была команда миссионерства, команда тайны, чтобы у нас было ради Твоей славы. 안디옥 공동체가 계속 세워지게 해주시옵소서. Пусть будет община Антиохии постоянно поставлена. 12대 교구가 계속 일어나게 해주시옵소서. Сделай так, чтобы постоянные команды могли также расширяться. 하나님의 뜻, 하나님의 나라가 이루어지게 해주시옵소서. Пусть Божья воля, Божье царство, чтобы свершалось. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Во имя Иисуса Христа мы Тебя молились. 아멘. Аминь.